На конкурс дети читают стихи. Максим Дружинин, 6 лет, Северодвинск. Мой любимый поэт Афанасий Фет. Мне нравится, как он восхищается природой в своих стихах. Морозную зимнюю ночь он написал в стихотворении «Скрип шагов вдоль улиц белых». Скрип шагов вдоль улиц белых, огоньки вдали, на стенах оледенелых блещут хрустали, от ресниц нависнул в очи серебристый пух, тишина холодной ночи занимает дух, ветер спит и все немеет, только бы уснуть, ясный воздух сам робеет, на мороз вдохнуть.